Кто же так стучит в машине? А может, стойки? Нет, я ж сальники вот лазила, смотрела. Надо шаровую ставить или сразу ступицу с боем. Как можно сказать? Масечка, слушай, а у меня что-то тренькает в машинке с левой стороны. Ты мне денежку дашь? Да это по-любому колесо. Ну дашь денежку? Какой же он тупой. Еще оперативы в комп куплю.